Сейчас я вам прочитаю несколько стихотворений, которые я читал своим детям, старшему и младшему сыну. Это стихотворение Даниила Хармса. Стихотворение первое. Добрая утка. Речку переплыли ровно в полминутки. Цыпленок на утенке, а курица на утке. Следующее стихотворение называется «Веселые чижи». Чиж – это такая маленькая птица с желто-зеленым оперением. Жили в квартире 44, 44 веселых чижа. Чиж – судомойка, чиж – поломойка, чиж – огородник, чиж – водовоз, чиж – за кухарку, чиж – за хозяйку, чиж – на посылках, чиж – трубочист. Печку топили, кашу варили, 44 веселых чижа. Чиж с поварешкой, чиж с кочережкой, чиж с коромыслом, чиж с решетом. Чиж накрывает, чиж созывает, чиж разливает, чиж раздает. Кончив работу, шли на охоту 44 веселых чижа. Чиж на медведя, чиж на лисицу, чиж на тетерку, чиж на ежа. Чиж на индюшку, чиж на кукушку, чиж на лягушку, чиж на ужа. После охоты брались за ноты 44 веселых чижа, дружно играли. Чиж на рояле, чиж на цимбале, чиж на трубе, чиж на тромбоне, чиж на гармоне, чиж на гребенке, чиж на губе. Ездили всем домом к зябликам знакомым 44 веселых чижа. Чиж на трамвае, чиж на моторе, чиж на телеге, чиж на вазу, чиж в таратайке, чиж на запятках, чиж на оглобле, чиж на дуге. Спать захотели. Стелют постели 44 веселых чижа. Чиж на кровати, чиж на диване, чиж на корзине, чиж на скамье, чиж на коробке, чиж на катушке, чиж на бумажке и чиж на полу. Лежа в постели, дружно свистели 44 веселых чижа. Чиж трити-тити, чиж тирли-тирли, чиж дили-дили, чиж ти-ти-ти, чиж тики-тики, чиж тики-рики, чиж тюти-люти, чиж тю-тю-тю.